Ну, всем здравствуйте, снова у костерка, снова мы в эфире. Сегодня удивительный такой день, все так тихо и спокойно прям. И как бы все налаживается как бы. В общем, пока костерок начал гореть, я не планировал, скажем так, что-то вещать пока. Но он как-то так красиво загорелся, поэтому там солнце еще выходит, я поэтому решил сразу записать что-то. Ну, основная тема, которая как бы мой ум занимает сегодня, это все-таки вот эта ситуация с Пригожиным, с гибелью его. То есть как бы аналитики уже просмотрели различные варианты, где все-таки объясняют, что на месть Путина это все-таки не похоже, потому что, ну как сказать-то, не похоже, во-первых, на Путина. Как бы. С другой стороны, конечно, это могли сделать спецслужбы и без ведома Путина, скажем так. Потому что, в конце концов, он тоже не может же прямо все контролировать. А вот это вот вне правовое пространство, где они работают, ну, вот оно как бы, оно может довольно-таки быть широким. В общем, две правдоподобные версии выдвигались, которые мне показались правдоподобными. На самом деле, оказывается, там, ну как оказывается, у Пригожина было большое количество прям таких врагов. То есть, во-первых, Запад, которому он сильно насолил и в Африке, и взятием вот этого Бахмута, Артемовска. Как бы просто штурмовали и выштурмовали. Вот как бы ну, никто не мог, да и сейчас никто не может, а вот его подразделение сделало. Это просто факт, опять же. Я про это как-то говорил, поэтому... И более того, сейчас готовится какой-то замес в Нигере. Опять же, объясняли, что до этой катастрофы Пригожин летал в Африку, где разговаривал там с различными государствами африканскими. И поэтому прям как-то вот выгодно его убийство именно западным, скажем так, развитым государством. То есть именно убрать Пригожина из Африки, потому что Пригожин в самом-то деле, у него там большие личные связи и так далее. То есть вот представьте, такого человека убирают из Африки. То есть причем не только его же убрали, там еще и там командира именно боевого военного, и как бы вот как бы прям обескровили Вагнер, ЧВК Вагнера. То есть кому это выгодно больше всего? То есть тому же руководству России, допустим, или руководством западных стран. Так, ну что, здесь костерчик уже пригас. Я вот на этой версии относительно западных стран пока остановлюсь. То есть проговаривается версия, что это все сделали, соответственно, западные спецслужбы, потому что им Пригожин был как кость в горле, особенно вот в перспективе затевающейся большой войны в Африке, в Нигерии именно. То есть там и французские войска уже заходили туда, и там натравливают на Нигер другие страны там африканские, а какие-то страны наоборот хотят его защищать. Ну то есть там реально вот такая какая-то, все идет к какой-то большой африканской войне. Понятно, что там не без участия западных стран, которым выгодно все-таки Африку держать под контролем. Так, пока на этом заканчиваю. Ладно, потом еще продолжим.